Всем привет! Сегодня у нас 13 августа 2026 года. Улица Черноморская. Подъезжаем к Паралии. 6 часов вечера. Сегодня у нас и ветер. Ветерок задувает даже в самом поселке, не говоря о том, что уже творится у моря. Так, ну что-то у нас здесь стал грузовичок. Чок-чок. И направо я на пляж Венера. Так, это у нас Южный проспект. Решил немножко показать, как еду, обстановку на улицах. Народ ходит. Еще раз, отжимной северо-северо-восточный ветер у нас сегодня. Море будет холодать. Море будет холодать. И сейчас мы его снимем. Отель Релакс. Справа, слева у нас боулинг-клуб на территории Лок Витязь. Это Акварель. Парк Сказка. И впереди у нас уже Волейград. Так, объезжаем Волейград слева. Впереди выехал этот батон, еле едет. Буханка его называют еще. Как эти автомобили еще ездят у нас вот на столбе. Не кисни, повисни. Еще раз напомню, что у нас все лето была лазеечка открыта. На Тартугу люди ездили, причем и ближняя новая Тартуга, и дальняя та самая Тартуга. Везде проезды, было все почищено. Почищено как на стояночке, так и проезд. Так что все было чики-мони. Поворачиваем. Улица Славная. И к пляжу Венера. Вот здесь у нас проезд на Тартугу. Здесь же еще и автобус ходит. Вот этот батон собрался туда ехать. Естественно, тут надо, чтобы одна машина проходит, кто-то кого-то пропускал. Так, и я на Венеру. Для этого мне надо где-то остановиться. С парковочками здесь не особо. Я отлично еле встал. Так, что, пойдемте к морю. Ветер, видите, как бы по деревьям, по кустарникам все развиваются, поэтому не знаю, удастся ли искупаться, но в всяком случае репортаж я сделаю. Пляж Венера. Один из моих любимых. Видите, дует ветер северо-северо-восточный, дует со стороны пляжа в сторону моря. Вот иду я, сейчас он мне в спину. Я думаю, здесь лежать на песке вообще невозможно, тебя засыпет. Поэтому сомнительное удовольствие. Главное, замерим температуру воды еще какая будет. Пока не вышел на пляж, где ветер будет, наверное, еще сильнее. По праздникам сегодня всемирный у нас Международный день левшей. Левша — это те, у кого рабочая рука левая. Пишут ей основную часть, делают, как известно. Поэтому людей с такой врожденной особенностью надо поддержать в этот день. Также у нас сегодня день встреч. Назначайте встречи, встречайтесь. Тем более здесь, на юге Витязева, Паралия, море, почему не встретиться? День шумящих ракушек. Здесь у нас ракушек немного. В межсезонье, когда шторма, их больше выбрасывают. Здесь сейчас практически нету. Также сегодня день у нас вина просекко. Купить бутылочку просекко в красно-белом. Святое дело посидеть. Вот такие у нас праздники. Пока поднимаюсь на дюны, скажу, что еще вспомнил один праздник, который частично приближенный к нашим курортам, к югам, к лету. Это бифштекс, свиной бифштег из вырезки. Здесь, конечно, таких особо не найти.
Зато можно найти шашлыки за 47 рублей. Как говорят мои отдыхающие, там взвешивают не только шашлык, но и лук. А лук мокрый и немножко тянет. Ну, говорят, шашлычки те суховатые. Не знаю, кто-то в комментариях пишет, хвалит отличные шашлыки. Поэтому на вкус, на цвет нет. Но очередь стоит. Ценник решает все. Дюны, конечно, прекрасные. Прекрасная, естественная, природная, заповедная часть дюн. Это у нас называется Анапская пересыпь. Своеобразные растения, кустарники именно для пустынь. Нет, конечно, здесь никаких пальм близко, но это тоже свои уникальные растения, которые вносятся в Красную книгу Краснодарского края тоже. И у нас вид на море красный. Флаг. На всех пабликах, группах, чатах идет предупреждение, категорически купаться запрещено, особенно пользоваться надувными плавсредствами, так как отжимной ветер и уносит в море капитально. Но зато вроде море чистое. Будем идти, смотреть. Ну и быстренько пока спускаюсь к морю, скажу о тех, кто родился, знаменитых людях в этот день. Фидель Кастро же, конечно, кубинский политический деятель. Социализма. Также у нас родился Сальвадор Лурия, американский микробиолог. Родился Альфред Хичкок, английский, американский продюсер, кинорежиссер. Родился Феликс Ванкель, американский конструктор двигателей. Вот такие у нас люди родились, не будем больше загружать летом чересчур фамилиями. Тихо, непривычно тихо и народу немного. Да, ветер задувает, я даже еще не пришел, это спину дует, пойду обратно в лицо будет дуть. Не знаю, что движет народом, которые в этот день все же на море, на пляже, мне иначе как увидеть закат морской. Ну и, конечно, здесь чуть-чуть и загореть можно, почему нет, но купаться никого, ни души не видно, видимо, уж совсем холодная вода. Вот у нас уже увозят бананчики, таблетки в отстойник. Аттракционы закончились. Ну, в принципе, аттракционы все до 6 часов. Прекрасное, спокойное море, но подтянуло у нас водоросли здесь неожиданно. Как сказать, неожиданно. Думаю, они присутствуют только возле самого берега. Зелено, зелененько и водичка топ. Закинул дед невод с электронным табло, чтобы вода остановилась, точнее цифры остановились на температуре воды 22 градуса. Ну, 22 градуса это не 18, не 19 и даже не 20. Вполне комфортная водичка. Можно было, конечно, искупаться, но желающих почему-то не так уж и много. Так, ситуация с бензином пока я не знаю. Сегодня мои отдыхающие поедут по специальному приложению посмотреть, где есть бензин ближайший, съезжу, расскажу потом, за сколько стояли, каким заправились и где было. Все это. Как у вас в городе обстоят дела с бензином, потому что читал в Липецке, там глава города выступил о том, что проблемы с бензином есть и никуда они не денутся в ближайшую неделю-два, то есть выделяется какой-то на регион определенное количество бензина на какое-то количество дней, и по мере того, как его раскупают и расходится, и больше никто не выделяет, и поэтому возникают определенные уже сложности. Как у вас про бензин? Всем эта тема опять злободневная, потому что все передвигаются, все зависят, что стоимость продуктов, товара, все зависит от бензина. Это у нас пляж Нико, вот здесь. Ну вот видите, они хотя бы
деревянные настилы сделали, поставили хотя бы переодевалки, по-моему, даже колонку с душем. Ну и пункт спасательный. А, и лежачки они поставили, посмотрите. Нико, но у них, вот видите, часть пляжа отсыпанная. Лежаки поставили, где отсыпаны. У Венеры хотя бы тоже могли бы переодевалки поставить. Самое необходимое. Меня волнует здесь один момент, течет ли здесь вода. И переодевалочки, все классненько. Похоже, признаков о том, что течет вода, нету, да? Нет. Сейчас подождите секундочку. Нажмем. Водичка есть, так что защелкнется и можно сполоснуть ножки или самому принять душ. Музычка, одинокие отдыхающие, желтые флаги, там и там, значит, все-таки купание с ограничениями возможно. И вот у нас следующий там идет пляж Эль-Мар-Ин. С аббревиатурой L222. Что она обозначает, сложно сказать. Самое главное, здесь есть спасательный круг, спасательные жилеты, веревка, правила, как себя вести, дети на пляжах, укрытие в отеле. Все как положено. Ну прям полно летает чаек, все они кряхтят, издают звуки. Все, я смотрю, что появятся дельфины. Обычно, когда чайки кружат над морем, то значит дельфины загоняют косяки рыб. Ну, дельфинов так не вижу, а чайки что-то волнуются. Ну, видимо, сами падают в воду по одной, наверное, вылавливают рыбешек. Это никогда им с дельфинами, когда косяки готовы идут. Да, ветер, конечно, неприятный. Дискомфортный, бы я даже сказал. Так, здесь у нас что у нас? Крокодилообразное существо изготовили. Где-то я видел фотографии, что кто-то прям шедевр песочный сделал. Девушек разных, такими облегающими попками, которые в разных позах лежат. Одна смотрит в море, другая так загорают, отдыхают. Прям их 4 штучки было. Красиво смотрелось. Ну и времени, конечно, наверное, было потрачено немало. Самое прекрасное сейчас в этот день, что это у нас вечер, точнее, это, конечно же, закат. Самые смелые в нынешней ситуации, кто у нас купается, это, конечно же, дети. Детям без разницы, какая вода, водоросли, не водоросли, холодная, не холодная, не купаются. Взрослые у нас более привередливые. Приехали и не купаются. Я искупался 22 градуса, нормальная вода, нормальная 22 градуса, сплавал, проплыл. Единственное, конечно, все вот эти запугивания, то, что уносит, там, сносит, отжимает от берега, накладывает свой отпечаток психологический, хотя плаваю я давно, хорошо, но все равно отплыл, но в голове где-то тук-тук-тук-тук маячок мысль, что унесет, снесет, далеко не плыви. Да, видимо, уже старость подкрадывается. По молодости шпарил и в волнах и заплывал, и выплывал, поэтому и здесь, ну, как бы, чувствую себя хорошо на воде, поэтому особо не боюсь. Но психологический момент уже присутствует. Посмотрим, какая погода будет завтра. На сегодня вот такая обстановочка. Так, нотки вам еще заката. Нотки заката. Нотки зеленой водички. Нотки последних отдыхающих. На сегодня вечером скоро будет темнеть, закат. А мы уже с вами встретимся завтра. А вы в конце репортажа не забудьте посмотреть рекламу, так как искусственный интеллект и нейросети — это будущее человечества, и уже сейчас надо осваивать.
И готовая студия вам в этом поможет, а также частные уроки по различным программам нейросетей. Ссылка на готовую студию будет под описанием к видео. Если вы продаете товары, вам постоянно нужны хорошие фотографии, плюс профессиональное оформление, инфографика, качественный дизайн. Такие фото, после которых товар хотят купить. Обычно это дорогая съемка, фотограф, студия, ретушер, дизайнер. Либо вы снимаете сами. И получается так себе. Я предлагаю вам готовую студию. Это не место, куда надо ехать. Это уникальная программа, которую вы получаете себе. Работаете дома или в офисе за своим компьютером, без навыков фотографии и дизайна. Вы даете 1, 2, 3 обычные фотографии товара, снятые хоть на телефон, а получаете полный комплект рекламных фото и видео уровня большого бренда. Из одной фотографии получается целая серия из 1,5 десятков продающих карточек. Обложка, товар в использовании, размеры, материал, детали, преимущества и другие необходимые темы. Все в едином фирменном стиле. И рекламное видео сразу в 3 разных стилях. Но не зум на неподвижное фото, а живые вертикальные ролики, где работает камера и меняется сцена. Внутри более 6 десятков визуальных стилей, которые подстраиваются под любое ваше пожелание. Захотели японский минимализм? Пожалуйста, получите. Древний Рим, мода 70-х, премиум люкс. Одно слово, и система перестраивает подачу. 2 серии подряд не будут похожи. И это единственная программа на рынке, где вся эта система целиком зашита под капот. Вам достается самое приятное – это выбирать. Работать с ней сможет любой, без специальной подготовки. При этом товар остается товаром. Точная передача цвета, формы, материала, деталей. Систему собирал фотограф и дизайнер с более чем 20 годами работы в коммерческой съемке. Человек, который понимает, почему один кадр выглядит дорого, а другой – как очередная нейросетка. И самое главное – вам не продают услугу, пришлите товар, мы все сделаем за вас. Вы получаете саму готовую студию в руки вместе с бонусами и авторскими приемами. Первые готовые фотографии уже через полчаса. Плюс индивидуальное обучение. За 1-2 онлайн-урока на своем экране, на своем товаре, от начала и до результата. Если вы продаете товары и вам надоело каждый раз искать и платить фотографу, придумывать визуал с нуля, ссылка в описании. Там примеры работ и то, как устроена готовая студия. Система разрабатывалась с сентября 2025 года и прошла тестирование на реальных товарах в разных нишах. За это время с ее помощью было сделано десятки тысяч фотографий. Обращайтесь. Уникальная система будет у вас в руках и поможет вам решить вопрос с подачей визуала на маркетплейсах.